говорит Господь, вы в радости будете черпать воду с джерел спасения, и в той день промовите, прославляйте Господа и закликайте имя Его. Звещайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його. Співайте Господу, бо Він сотворив велике. Звіщайте про це по всій землі. Веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посередньо святий Ізраїлів. Господи, помилуй. Компании, мы ходим каждый год, вот наши ребята тоже с нами всегда приходят и поддерживают нас. Всех призываем к такому вот действию. Не холодно, не страшно, собрались вперед и приходим. Купание на крещение дает Божью благодать и крепкое здоровье.